Итак, ребята, кто интересовался, что это за коптильня, она сделана у нас с холодильника, правильно? Старого холодильника. А внизу что? С холодильника вырезается дно. Так. Туда вваривается пластина металла, а снизу Ну покажи, как она там варена. Что сюда варивается пластина. берется старый холодильник. Так, Вырезается дно. вырезается дно. Вот Угу. Варится печка. Из металла четверки, да? Металла. Ну, можно четверку, можно пятерку, что там угодно. Ага. Все. Сюда закладываются дрова, сюда насыпаются опилки. Опилки какие надо? Опилки желательно ольха. Ну, я пользуюсь этой вон вербой. Ага. Ну, яблонька. Вот, насыпаются. Сюда сыпятся опилки. Тут ставится вот такой поддончик, Ага. чтобы сало стекало. Когда Жир, да, туда